Всем привет ребята и сегодня вы на канале София ТВ и мы с вами играем в игру ПАЛАЛУИ Кто не знает такую игру, напишите в комментариях или вы ее знаете или нет, но мы приступим Так, у нас идет маленькая загрузочка Вот ПАЛАЛУИ Мне очень она нравится У нас уже маленькая загрузка Так Ну, пойдемте дальше Так, выбираем Давайте выберем Вот это вот И кому мы выбираем? Мальчика или девочку? Давайте девочку Так, историю мы пропускаем Потому что она будет очень долго. И у нас открылся магазинчик. Ура! Наконец-то его не закрыли. И у нас новый покупатель. Угу. У нас какая-то девочка. Или кто-то. Там? Да, там девочка. И у нас сейчас будут подсказки маленькие. Так, вот нам показывают, нажимаем вот мышкой, куда мы нажимаем. Нам делают вот заказ тут всякий. Ламбам-бамба-бам-бам. по Лалуи можно играть, там можно делать всякие коктейли и все, Но ну, а мы делаем бутыброды. Так, нам задали вот такой вот хлебушек теперь мы ложим сыр. Нам он тут показывает. Вот видите, вот, этот, вот, тут нам показывают. Вот. Стрелочка, какой брать сыр. Так, и на вторую. Оп. Так, теперь нам дали мяско. Ложим мясо, а потом помидоры. Потом и помидоры у нас почему-то квадратные. И плек накрываем с вами и теперь мы будем его жарить и нам здесь покажут как его жарить вот видите вот эту вот штучку какую-то снизу и вот мышка на нем что-то здесь написано теперь мы его переворачиваем, нажимаем, перевернули. Так. Нам вот стрелочка там показывает, сколько, когда его надо переворачивать. мы пока... О, все, теперь мы ложим его вот на маленькую разрезку. Давайте. Оп. И приступим дальше. Нам надо варить какие-то эти что Картошку фри нам дали. Вот Варится у нас. И внизу опять что-то такое написано. Вот че, вот че, бэси. Так, теперь посмотрим, что у нас здесь. Никого нету. У -у. Ай, ладно. Все равно они уже почти скоро. Вот нам стрелочки показывают будут уже готовы. И они готовы. Можем приступать. Теперь берем наш заказик. А, нам еще надо сыром посыпать. Но, no, окей. Okay. Mm -hmm. Так, и теперь наш берем заказ с вами и ложим. И что нам скажут? Скажите да, пожалуйста, пожалуйста. И... Да! У нас сколько, сколько, сколько? Сейчас посмотрим. У нас 2 доллара 64, 64 монеты. Теперь у нас будет без подсказок. Нам ничего не показывают, теперь мы делаем сами так вот слеп нам дали с этими, скажите вам, семочками или зернышки какие-то там. такие смешные. Кстати, там есть половой. Я вам говорила, то что там есть это, скажите вам, скажу. Там можно бутыброды всякие, хот-доги делать. А, да, я вам говорила. Но в следующем видео мы будем играть, то мы будем с вами делать эти. Скажите, пончики. Да, пончики. Вспомнил, вспомнил, вспомни, Вспомнила. Что-то такое говорю. Нам два мяса дали. Чем два мяса им? Ты же вот это? Потом кубики какие-то и на потом горчича. Вот сп большой твой, знаю. Накрываем и идем жарить. Вот. Теперь у нас он, вот он жарится. Вкусненький, вкусненький, вкусненький. Ааа, он так долго жарится. аж спать захотелось. О, вот так другую сторону и, и... давайте этого давай, давай. он готов можем разрезать и пойдемте к нашим так нам дали вот такие вот смешные эти так, они а нас будут долго, очень долго жариться. Так, они нас очень долго жарятся.